На позачерговій сесії міської ради, що відбулася в середу 4 липня, було розглянуто питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Жовтіводи Шев'якову Анатолію Івановичу. Уважає президіум, уважаємі депутати, присутствуючи в залі. На по ініціативі трудового колективу, комунального підприємства. производственное жилищно-ремонтно-эксплуатационное объединение, была выдвинута кандидатура на присвоение звания почетный гражданин города, кандидатура Шевякова Анатолия Ивановича. Я знаю Анатолия Ивановича по Южному радиозаводу. Работали с ним непосредственно, ну как бы постоянно сталкивались на предприятии, по работе. Рос он в обыкновенной рабочей семье поступил на работу сразу после окончания школы, притом пошел на рабочую точку. На Юрзе он у нас начал работать уже после окончания института горнорудного в качестве инженер-технолога, старшего мастера, начальника цеха, дальше замглавного инженера, освобожденный председатель правкома, председатель, секретарь парткома, я извиняюсь. И закончил свою деятельность, то есть рост по трудовой лестнице не закончил, а именно рост его был до 87-94 года, когда он стал председателем исполкома. Это самые трудные годы в нашей, в нашем государстве, это перестроечный период, вы все помните. Я думаю, рассказывать о его гражданской позиции, активности, организаторских способностях. Ну, нет смысла, потому что все мы его знаем. И каждый из вас сталкивался с ним как с руководителем коммунального предприятия в В Последние две каденции Анатолий Иванович избирался депутатом городского совета. Награжден благодарностями областной государственной администрации, областным советом есть грамота областного совета, награжден знаком «Отличник жилищно-коммунального хозяйства области», а также почетной грамотой Верховного Совета Украины. Шановные депутаты, я ее добро знаю. Знаю його як хорошу сім'янина, знаю його сім'ю. Мені довелося навчати його двох дітей Едіка і Наталю. Тому я скажу, що порядна, хороша сім'я. Ну, людина, яка віддала, я б сказав, сторицею своєю участю у розвитку і взагалі-то змісті самої жовтоводської громади, це Анатолій Іванович і тому. Я думаю, що заслуги цієї людини не тільки в тих нагородах, які він отримав, а вдячності за те, що надзвичайно важкий час довелося йому працювати. Тут вже говорилося про це. Та й зараз це теж саме нелегкі так та часи. Але не дивлячись на все, Анатолій Іванович як депутат, як знавець свої справи як професіонал, будемо говорити по житлово комунальному господарству, вирішує найскладніше на сьогоднішній день завдання, і тому я закликаю депутатський корпус підтримати цю кандидатуру і чому тому, що вона заслуговує саме на присвоєння цього почесного звання. За результатами таємного голосування депутати міської ради тридцять трьома голосами підтримали дане рішення. Лише один голос виявився проти. Згідно статуту міста, урочисте присвоєння відбудеться у серпні в ході урочистостей до дня міста. Вважаємо колеги. Я тронут у вашої високої центрі моєго труда. Скромного звісно, було в моїй роботі на протяженні ряда років роботи на В нашем городском поприще всякие ситуации были хорошие, плохие, и недочеты были, и победы были, но ну, в совокупности, в совокупности, если проанализировать весь пройденный путь, но ну, конечно, он, видимо, чего-то заслужит. И вы дали оценку моему, скажем, скромному вкладу в развитие нашего города. Но то, что было, это было. Вот впереди у нас с вами огромный объем работы. Каденция наша кончается через 4 года, 3,5 года работы. Но и я, как депутат городского совета, и как руководитель коммунального предприятия, понимаю всю меру ответственности, которая на нас лежит вместе с вами, на, на мне лично и конкретно как на депутате, как на руководителе предприятия. Вот все это дело понимаю и обещаю вам и через вас, нашим избирателям, через средства массовой информации, что я приложу еще больше усилий, знаний, свой опыт применю для выполнения тех поставленных задач, которые перед нами ставили избиратели и руководство государства, и мэрия, и исполком, и весь городской совет. Спасибо за оказывание инициативу.